Seja bem Хай буде на на всіх, стаття. Давай, Рома, на мене допомагала армії да. вам не все одно де ті одно ви дивіться мені. А нам не все одно солдати голі босі я і, понимаю хочете вони вже в цинках їдуть боглибусь бронежилет я понімаю мене пусті що постійно відвольно радить вам все одно тоді йдуть в сторону дому а їм тоже хочеться тобою не в цинках їдуть бо то, бо в них нема не їсти не пити На сегодняшний момент получается, что фактически армией занимаются люди, а не Министерство обороны. Во всех средствах массовой информации трубится о том, что собрано денег. Оказывается, эти деньги до, до армейцев не доходят. Никто не получил еще ни копейки. А деньги, которые по факту должны доходить до бойца. Наверное, что просто разворовываются. Потому что так, в интернете есть данные о том, что продаются сухпайки, которые передает нам Америка, Италия. Это ж понятно, что простой человек эти пайки не получил. Получило Министерство обороны через своих людей, которые там частные предприниматели но реализовываются через интернет. Депутатские запросы, которыми нас кормят, что там завтра будет отчет о работе Министерства обороны. Ну, реально уже месяц. Этот отчет все ждут, куда пошли деньги, его никто не видит. Это просто протест, и, ну, эта акция такая, она будет сегодня короткая. Это мы просто показываем, что мы будем делать на самом деле. Если оно будет продолжаться, мы будем перекрывать трассы и дальше, ну, и будем, как говорится, бороться с этой, с этой коррупцией. Пускай наказывают виновных вплоть до уголовной ответственности. Их вымоги, чему гроши, э, все население Украины сдает, однако гроши неизразумело куда уходят. Тому они Ходять по пішохідному переходу, ми бачимо. Акція хоч проходить мирно, однак люди проїхати не можуть. На даний час матеріали зареєстровані у нас в в ВІО, внесені і буде проведена перевірка.